Я зараз хочу представити Олег Котенко, заступник командира батальйону підрозділу МВС, Київ 2. Вітаю, Олеже, в студії. Знайомились ми з вами з інших обставин, коли Межигір'я… Я, я пам'ятаю, ви були першим командантом Межигір'я. Ви з Вижгороду десь, так? Ви з Вижгороду? Ні, я з Славянська. А, ви зі Слов'янськ, да? Ну от бачите, тобто Слов'янськ, Межигір'я і знову я так розумію да. Слов'янськ. Тобто батальйон Київ, 2 Розкажіть про нього, і ви вже казали, що завтра ви відправляєтесь у зону бойових дій. Ну, батальон Киев-2 уже формируется на протяжении полутора месяца, как бы по большому счету он уже почти сформирован, я думаю, что уже в ближайшее время, я не уверен, что это будет на этой неделе, то есть батальон в полном составе будет выдвинуться, то ли это будет Славянск, то ли это будет какое-то другое место, все будет зависеть от того, какие цели, задачи будут поставлены для, для батальона. Скажите, что собой является спецбатальон МВС, правильно? Да, такие батальоны уже существуют, такие уже батальоны существуют Киев-1, Миротворец, то есть, ну и много-много других батальонов, которые уже направлены в зону АТО и выполняют определенную задачу. В основном это поддерживание правопорядка на улицах города, выявление там, диверсионных групп, ну и... и то есть, фактически, как милиция работает? Да, практически, да. Тільки маєте спецзавдання і працюєте як міліція, да. тоді ви вже поближче там, напевно, може знаєте більше. Чи відбувається зараз люстрація в органах МВС? Яка ваша думка? Як поміняти міліцію? Ви тепер вже частина міліції виходить? Mm, да. Ну, якщо ми зараз будемо говорити об області Донецької, то ця проблема вона существувала завжди. Тобто вони підчинялися одному начальнику, і після этого їм нічого не хотілося міняти. Ми знаємо ці собаки на майдані, які произошли. Тогда милиция Донецкой области э, стояла на стороне антимайдана. Вот, и вернувшись домой, она начала продолжать те же самые действия по, скажем так, э, дискредитации скажем, э, звания там, милиционеров и всех прочих. Процентов 70 милиции, она все была пророссийски настроена. Вот и это, собственно говоря, и привело вот ко всему. Что же касается сейчас уже на освобожденных территориях, от ДНР, ЛНР. Вот мы видим, что милиция э, ну, как бы не, неохотно идет, скажем, на, на работу э, с подразделениями, такими как наши, там, там, Киев 1, Киев 2 и все прочее. То есть, вот. Поэтому сейчас иллюстрация однозначно должна произойти. Однозначно нужно сменить всех начальников. Уже в городе Славянске такой начальник э, был помененный. Вот, э, сейчас там Игорь Рыбальченко выпол, выполняет роль. Э, Главного милиционера города. Ну, пока все идет хорошо. Как это будет в дальнейшем еще неизвестно. В городе Славянске работает целая группа, которая будет перепроверять на профпригодность милицию. Я думаю, что процентов на 50 милиция в городе Славянске и в городе Краматорске будет сменена. А звездки эта группа? Это какая специальная комиссия? Да. Чи... Это специальная комиссия, которая была создана при МВД при Министерстве МВД. Это сейчас, этот процесс, он начался только в местах, которые освобождены, или он уж тревает по всей Украине? Нет, відомо? пока я думаю, что он, вот этот весь процесс, он идет именно только в тех местах, которые были освобождены, и на место старых милиционеров должны прийти новая, новая кровь, новые люди, которые будут выполнять задачу, ну, не так, как до этого выполнялось этими милиционерами, которые сейчас есть. А от функції спецбатальйонів Київ 1, київ 2, ви виконуєте якусь таку проміжну функцію наведення порядку, і потім передаєте це тим міліціонерам. чи ви там лишаєтесь? Да, да. Так, так оно дійсно є. Тому що, смотрите, в місті все равно залишається очень большое количество, ну если скажем, не диверсантов, то тех людей, которые имеют на руках оружие. Оружия действительно много, оно было разобрано, оно было розано э, людям. Многие люди ушли в Донецк, э, ополченцы так называемые, а многие остались в городе. И У них в руках. То есть сейчас происходит такая определенная зачистка для того, чтобы можно было изъять это оружие и чтобы люди им не могли воспользоваться в какой-то там определенной ситуации. Поэтому батальоны для этого и существуют, для защиты населения в данный в данный период времени, для выявления людей с оружием, то есть и изъятия этого оружия. А, скажите, а батальон Київ 1 он там уже работает якийсь час, да? да. Скільки да. часу? Ну, я точно не могу сказать, но, наверное, уже больше трех недель. Є, я понимаю, что это не полностью открытая информация, mm -hmm. бо это спецбатальон, чи ли какие-то успехи, чи є какие-то, есть это впервые в Украине, у нас и война, то впервые, скажем так, військові дії на территории страны. Чи ли какие-то успехи, чи ли какие-то проблемы, чи с ну, местными возникают, может быть, делятся с вами ваши товарищи? я вам так хочу сказать, конечно, успехов да, достаточное количество. В принципе, ну, как минимум, половина этих батальонов да, должны быть награждены, потому что они хоть и не находятся в зоне, где ведутся какие-то явные обстрелы. То есть, ну, люди в том рискуют. Они когда заходят в дом, где находится там, скажем, диверсант или бывший ополченец, а он с оружием, то есть, как бы, люди однозначно рискуют. То есть, как бы, много изъято оружие. То есть, благодаря вот таким подразделениям. Я не хочу просто концентрировать внимание, такие в один, или это миротворец, или такие в два, или там еще какое-то подразделение. Там, потому что там находятся по подразделения и Хмельницкого ГАИ, и, и там, Запорожский АБОП. То есть, как бы, все выполняют задачу, которая им поставлена. То есть, и каждый ну, где-то рискует своей жизнью, потому что мы передвигаемся по территории, которая может быть, как контролируется даже диверсионными группами, которые там еще остались. Вот. И заминированная, там очень много заминированных территорий, где куда очень сложно пройти. И вот там я знаю, что работала вот группа... Минеров из МВД, очень профессиональные люди. Я хочу им тоже поблагодарить, потому что Славянск благодаря этим людям мы, мы пока и не хочу, чтобы мы имели каких-то там ну, случаев подрывов мирного населения. Ну и не, не дай Бог в наших военных. Як сприймаються? Це ж я так розумію, кияни, да, як це Київ один? Чи це просто тому що зорвався? не, не обов'язково. то есть, в такі підрозділення входять люди з різних регіонів, як з востока, так і з запада, так і з центральної України. Неважливо, хто там. Это просто ті люди, которые хотят стоять на, на страже свого государства і захистити його від терористів. Ця ідея була виникла у МВС. Що це була ідея знизу, яку потім запропонували міліції? Ну ізначально ви пам'ятаєте, що на національна гвардія формувалася із бойців самооборони майдана. Вот. И когда мы поняли, что довольно-таки достаточно большое количество людей, которые хотели бы приносить пользу своей родине, но они просто не, ну, не, не могут даже физически попадать в эту национальную гвардию, при Министерстве внутренних дел начали формироваться вот такие батальоны. Такие батальоны, еще раз говорю, очень до, достаточное количество здесь их сформировано. и те люди, которые вот сейчас там находятся, ну, еще раз повторюсь, это люди не одного региона, то есть, как бы, это с разных регионов. Ну, это придумали сами люди, которые нашли для себя этот цей, цей шматок ответственности, да, и просто налагодили связок с министерством, и это начало работать? Да нет, нам, наверное, все-таки это пошло сверху, я, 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 считаю так, то есть, а -а -а. как бы, все-таки, на, наверное, министр внутренних дел Аваков, наверное, все-таки позаботился о том, чтобы такие батальоны были сформированы, и они выполняли определенную задачу в течение времени, в там, где проходит АТО. Угу. Вот Сразу отвечу на ваш вопрос, э, как относятся люди. Это самый а. главный вопрос, потому что я сам местный житель города Славянска. Я помню, что еще было происходило, скажем так, ну, еще 3-4 месяца назад, потому что я сам там не присутствовал, но находились люди, мои товарищи, как, которые давали мне информацию, э, как относятся там непосредственно, ну, таким как я, активистам, там, людям, как которая какое-то имеет, имеет, отношение вообще, как они называли, к украинской хунте. Вот. Про, процентов 70-75 людей было настроено пророссийски, и они очень, очень желали всем смерти, всем украм, как они их называли, то есть называли украинскую армию, то есть людей, которые находятся здесь в Киеве и всем прочим. Они желали смерти. Это было действительно так. То есть это еще подстегивалось э, церковными какими-то э, под, под оплеками, скажем так, когда в церквях московского патриархата проходили службы и был был явный призыв на, на уничтожение всего украинского. Вот, когда они попали под, под гнет э, самих сепаратистов, террористов, боевиков, я не знаю, как как их назвать, они изначально называли их ополченцами, а уже ближе э, к освобождению это были просто боевики местные жители так их называли все те то небольшое количество которое там осталось они уже реально понимали вот и меня очень поражало очень многое потому что э, я видел людей когда они встречали украинских солдат ну, я видел фильмы, вот, 45-й год, вы помните, да, когда освобождение, когда идут танки, бросают цветы. Вы, вы не поверьте, такое было в Славянске. Я, как в кино. Я, как в кино. Я, я это видел, скажем так, со слезами на, на глазах, они встречали наших солдат. И был главный вопрос, почему вы так долго шли, мы, мы вас так ждали, потому что... Вот. Сейчас в городе Славянске очень большое количество людей. То есть э, все возвращаются, машины заезжают, э, как бы играются с детками, очень много прессы. Они играют везде. То есть как бы тобто и они но что мир, таки, да настав, да, и, да и до там до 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 этих спецбатальонов МВС ставлятся дружнее, так говорю. Очень дружнее, очень очень дружески подружески они относятся и э, даже более того все время разговаривают с ними, где есть возможность, то есть остановиться солдата там э, с автоматом в руках, э, они не боятся, они наоборот идут, они чувствуют, что что это все-таки пришла защита и очень беспокоятся, чтобы больше они не вернулись эти там Так називаємо ДНР ліаполченцелі, Вони кажуть, Ви ж нас защиті, ви ж ви ж больше не уйдете, ви ж останніте здесь, ви ж повинні да, нам допомагати. От, ну вот, от така ситуація. Вот на до до, до до початку yeah. всіх цих дій на сході все таки настрої, що Донбас має бути окремим там чи автономним. Що це окрема там свідомість, і окремі гроші заробляє Донбас. Вони все таки були. Там це відсотки. Yeah. Там треба дивитися. Хто каже 30, хто каже 60. Но тем более, что они были, за вашими ощущами, после того, что пережили люди за Крумославянское, у них места, чи они сберегаются, чи они уже после этого четко ощущаются себе этой частиной Украины? Ну, очень сложно сказать, потому что многие еще где-то в душе, наверное, хотят, чтобы все-таки мы присоединились к России. Ну, я не поверю в то, что, можно сказать, что все, прям все, все проценты, там вот какое-то количество населения, которое сразу перешло, нет. Конечно, еще остаются, они все-таки хотят, но все едины в одном войны больше здесь не нужно. Больше не, не нужно там, им ополченцев, потому что если они придут, будет опять война. Вот. Если ополченцы будут нападать там, на украинские войска, это будет опять война. То есть все сходятся в одном. Войны больше не нужно. То есть, как бы, я думаю, еще осознание не пришло. В составе Украины им нужно быть. Они хотят хорошо жить. Им, в принципе, хоть, хоть на, на луне. Они должны получать заработную плату, они должны получать пенсии, у них должны быть хорошие дороги, у них должна быть честная власть. На этом сходятся все. Честная власть – Это то, чого сейчас непосредственно хотят в Донецкой області на забужоних по крайней мере, територіях. Так розумію, що ви от постійно їздите в Слов'янськ, туди-сюди зараз? Ага. А, чи є можливість відновлення промисловості? Тобто, ти, там, там було якесь велике підприємство кекерамікою. Там ми займалося, ага. одне з найключовіших місті. Ага. Що там з промисловістю? Чи буде робота у людей після ага. цих дій? Ну, э, тут большая-большая проблема, потому что многие ключевые предприятия э, бюджетообразующие в городе они э, сотрудничали с российскими предприятиями, то есть как бы вот это все уходило на экспорт в Россию. Вот. На данный период времени, вы правильно заметили, керамика, ну, скажем так, это, наверное, все-таки больше на, на бытовом уровне, потому что есть цеха какие-то, но это не мощные цеха, которые могли бы там обеспечить определенным количеством. Но это было, у нас более 2000 предпринимателей, которые занимались именно керамикой, то есть изготовлением керамики. То есть это город керамиков. Вот. И, и опять-таки большая часть всего шла на экспорт в Россию. Как будет, сможем ли мы это все восстановить? я думаю, что все-таки сможем восстановить. Теперь нужно, э, люди беспокоятся о том, что первое, ведь э, ну если не 50%, то как минимум близко к этому керамических цехов было просто разбомблено. Потому что террористы выбирали именно эти места, потому что они ходились, находились в очень, ну, как скажем так, в тактическом отношении хороших местах для обороны. Ну и там большие заборы были, и там большие эти самые. То есть Сейчас они просто разбомблены. Восстановят ли? Восстановят. Потому что я был на, на разминировании очень многих объектов таких, вот, потому что люди вызывали, что вы разминируете заминированных очень много объектов, то есть они могли просто подрываться. Но тем не менее люди в готовности восстанавливать то, что они потеряли своими силами, там какие-то, не знаю, там использовать кредитные средства, инвестиционные, но тем не менее они восстановят. Будет ли сбыт? Но я думаю, что будет. Я, я не думаю, что Славянск просто останется без безбыта своей продукции. Они были ориентированы на Россию. Я, я думаю, если бы эта, эта продукция появилась в Европе, я думаю, она была воспринята намного больше, лучше и с большим, скажем, количеством прибыли, чем это было в России. А вы, а Я тебе перерву на, на секунду. Е, є підтвердження слів власне Шона Вокера, журналіста, який побачив спілкування між бородаєм і малазійською делегацією. Прем'єр-міністр е, Малазії Наджип Тунразак написав в своєму Твітері, що домовились е, про те, що передадуть о дев'ятій вечора малазійським експертам в Донецьку чорні скриньки. Літаку е, Бонсімсот 777 е, і. Та власне, це це повідомлення є в твіттері міністра. Будемо слідкувати. Це має статися вже буквально за 25 хвилин. Аню, дякую, Антон, за термінове повідомлення. Ми повертаємося до нашого гостя. Це Олег Котенка, заступник командира батальйону підрозділу МВС Київ. 2 це опишу для наших глядачів. Це батальйон, який буде вже як Київ-один? А це спецбатальйон МВС, який зараз приїжджає на території, які звільнені українськими солдатами від бойовиків, від терористів, і зараз допомагають міліції, фактично місцеві, встановлювати порядок, повертатися до мирного життя, ви зробите свою місію і збираєтесь повернутись. Чи ви особисто будете жити в Слов'янську? Це ваше місто, чи ви повернетесь в Київ? Ну, по большому счету, еще немножко большую сделаю такое, это самое, то есть мы, эти батальоны выполняют не только эту задачу, это как бы основная задача, но эти батальоны еще готовы вести, ну, быть в зоне там, где ведутся военные действия. Они тоже к этому готовы, они тоже обучены, и вот батальон непосредственно Киев-2, ну, вероятнее всего, будет присутствовать и там, где, где идут боевые действия. Что же касаемо непосредственно меня, в принципе, по большому счету, я в Киеве проживаю чуть больше двух лет, Потому что э, была угроза моей жизни после того, как я баллотировался в 2012 году в Верховную Раду по седьмому округу городу Славянску, то есть моей жизни угрожала опасность, и мне пришлось выехать. Э, моим оппонентом, если помните, был Азаров. Вот, вернусь ли, ли я туда однозначно? На, на какое-то время я буду там присутствовать. Единственное, что семью я туда еще не перевезу, там еще опасно. Вот. Но хотелось бы, конечно, вернуться в родной город и сделать из него город САД. Как, как я, в принципе, собственно говоря, к этому стремлюсь уже на протяжении, ну, наверное, как минимум 15 лет. Через такі страждання, ну, може все-таки вдасться, я вам бажаю цього. Ви ще сказали, що Київ 2 буде працювати власне в зоні, там, де відбувається бойові дії, та? тобто ви будете виконувати функції міліції, які зараз міліція не виконує, чи що? Ну смотрите, я вам просто объясню. Тобто є как бы, батальйони, і каждый з них ну, виконувати определену задачу і це. Вот. Київ яке може это в которое может і задачу, там, де проходять бойові. дії. То есть как бы там есть, ну, я не, не хотел бы сказать, группы те, которые умеют это делать, скажем так. Вот. Uh -huh. И еще тут для наших глядачей скажите, uh -huh. кто те люди, которые в батальонах Киев-1, Киев-2, потому что люди, возможно, будут уже зі сходу спілкуватися, чтобы они знали, кто те люди. Это студенты, или люди, которые профессионалы и служили в органах. Ну вот, такую характеристику. Uh -huh. Я вам так хочу сказать, там есть все. То есть и и студенты в том числе, но по, по большей части это, конечно, люди э, профессионалы своего дела. Это те, которые уже были где-то воевали, где-то что-то видели. Это те те же самые люди, которые там, прошли службу не только в армии, а еще в органах внутренних дел, в органах СБУ, э, там Минобороны. То есть как бы это вот вот такой вот маленький винегретик, из которого за в кратчайшее время уже сделали ну, боевые подразделения, Я скажу, они не не хуже тех, которые воюют против нас. Там те же подразделения Российской Федерации, там какие-нибудь, там ГРУ и еще что-то там. Вот они тоже умеют примерно то, то же самое, что делают они. Вот. Но у нас есть преимущество. Мы боремся за свою страну, а не за деньги. Это правда. А скажите, об, все там бронежилеты, я так понимаю, это будет оружие. За какой кошт? Это все происходит. Ну, государственного, скажем так, здесь не очень много как неприскорбно это замечать, все вот эти деньги, которые вооружаются, точнее экипируются, наверное, вооружением все-таки получаем в государство, экипируются эти подразделения, они идут все-таки от бизнеса. То есть в этом помогает бизнес, и за это им большое спасибо. Потому что воевать без, скажем... Того, чего есть у противника, оно должно быть и у нас. Это те же тепловизоры, эти те же бронежилеты, это должны быть каски, то есть, которые могут выдержать определенные там, осколочные там, или пулевые там, выстрелы. Вот. А благодаря только бизнесу. То есть, по, по большей части, скажем так, бизнесу. Я понимаю, что там может нам, нам да, достаться перепасть от государства, но то, что именно нужно для войны, для войны закупает нам бизнес. Тобто саме функціонування відбувається за рахунок спонсорів, а офіційний статус і да. зброю вам надає МВС. Да. Зброя буде надаватися МВС. Добре, я вам дякую. Да.